QRZ. Всем привет! Иногда хочется выехать в лес не для того, чтобы провести какие-то эксперименты, сравнить какие-то между собой радиостанции или антенны, а просто хочется получить удовольствие от прослушивания эфира без городских помех, от прослушивания коротких волн, различных сигналов коротковолновых. И я сегодня решил именно так побыть в лесу. У меня есть приемник «Белка» со штатной телескопической антенной, и я буду на него слушать разные сигналы. Может быть, иногда буду подключать еще и противовес для улучшения приема, но каких-то больших антенн не буду полноразмерных подключать. Слушать буду на громкоговоритель, вот на такой вот, что-то немножко снег он у меня тут упал, но вроде работает. Автомобильный громкоговоритель, часто такие используются разными автомобильными радиостанциями, неплохо он работает и с приемником «Белка». У нас здесь самое начало зимы, конец ноября, недавно выпал снег. В лесу очень чисто, тихо, хорошо. Сегодня безветренная погода, минус несколько градусов, может быть минус 2, минус 3. В общем, не холодно. Поэтому я думаю, что я посижу здесь и послушаю. И тем более у меня есть небольшой костерок, если что, согреюсь у костра. Канодный ток был где-то под 600, не больше. Напряжение было 2800 или 10 000. Город Тверь. Прием, Александр. Виктор, добрый день. Я здесь прекрасно принимаю. Александр около Пенза. Прием. Да, мое РД Тамара Жук-04 вечером скинул на Хамлук и на автозачет. Хорошо, до свидания, Александр, 73. Вопросов нет, Виктор. Добра, здоровья, пожелаю, успехов, 73. Так, кто подходил еще раз? Добрый день. Я вас принимаю с рапортом 5-8. КСБ. Александр, возле Донецка я нахожусь. Прием. Понятно. 2 килогерца, значит. Но я спрашивал несколько раз вообще. Первый. Сижу тридцатнику, Кема ТФ 850С. Да, хорошо. И звучит хорошо радио, и все окей. Василий 7, Жук Мария. Елена Васильевич 7, Жук Мария. Здравствуйте. День добрый. Громко. 5-9, зовут Владимир. 자이르 보호소나루 대통령 맞죠? 맞습니다. 네. 극우적인 성향에 물불을 가리지 않는对于主播和网红的信任，建立起了信任，我就选择性价比最高的商品。线上这个生意的。4
эфире, Сергей Радио. Как Анатолий приняли? Леонид Анна Йод, Сергей Радио, прием. Принято. Николай, спасибо большое. Сергей Николай, радио Любан. Краткий всем радио киловатт 6 Михаил Йод, прием. Радио киловатт 6 Михаил Иван Кулацкий, Роман, Женя 9, Мария Ульяна, Владимир. Отлично принято. Ж9, Мария Ульяна, добрый вечер вам. Ну что, не буду называть имя, что-то вылетело с головы, но я отлично воспринял. Да, Владимир Яков, мое имя Яков. Тоже плюс 15 уровень, но очень громко упоминает у нас уже с вами 12 или 13 связь. Владимир, я вот услышал очень громко. Наше прохождение, видимо, заканчивается. Федор в Красноуральске. Знак. Романа на 30, Дима знак, всем прием. Диапазон 20 метров, я радио на 30, Дмитрий знак. Романа на 30, Дима знак, всем прием. Double step or dipole. Ja, schon 50 Jahre, also das ist nicht irgendwie ein Urlaubsgut. Oscar Echo 3 Yankee Charlie Sierra. At 1130, wind 060 degrees 6 knots. Visibility 10 kilometers or more. Cloud. Few 2,500 feet. Встреча очередной. Санкт-Петербург. Принято. Грузовик «Импульс», прием. Не обижайся, друзья. Вопросик здоровались, это очень большой. Микрофон передам, Петь, тебе прием. Да, Федор, прекрасно принято. Да нет, вопросов не будет. Здоровья тоже хотелось бы пожелать крепкого. Ну и интересных дальних связей. 73 удачи. Не болейте, не хвастайте, что у вас все было классно. Пока, Николаевич. 25 не уходит до 7, до 8, до 6 баллов. Так, вот только. Павел Николай, да, вроде? Суффикс там упустил. Такие дела на приеме. Нет, радио Анна 4, Павел, Дмитрий, Ольга, Папа, Дельта, День добрый, спасибо. Роман Николай 3, Щука, Дима, Елена. У вас есть Леонид, Сергей. Я на X5, Иван, Ольга на приеме. Сергей. Управление, 8 метров.